Добрый день, это детский микс бренд Сток. Состав одного лота. Давайте подробно разберем, что тут. Итак, футболка на мальчика 122-128. Кофточка ХБ, это как толстовка бэби. Ну, сколько тут? 3 месяца. 3-4 года, свитшот. Свитшот 128. Вот такая футболка на мальчика. Они будут, видите, по, ну, так, точно такие же. То есть футболка получается станковка 98. Девочка 122-128. Мальчик 134-140. Вот такая туника 146. 122 мальчик. Свитшот на 10 лет. Девяносто два сантиметра. Бэйби тоже 18 месяцев. Это шорты, толстовочные шорты 92. Тонкий джемпер. 12 лет. Видимо, наверное, я так полагаю, на девочку. Это футболка 6-7 лет. Или майка. Скорее майка. 110-116 футболка. Брюки 152. Это вельветовые брюки. Как на рисунке. Получается на 7 лет. Свитшот ХБ. Подождите, это футболка. Футболка с коротким рукавом. Танковка 140. Это футболка, это костюм. Да, видите, здесь получается трико и кофта с длинным рукавом. На сколько лет, интересно знать? Лет на 5, на 6. Джинсы. 14 лет. Кофточка ХБ на 3 месяца. 62-68. 8 лет майка. Майка на... Тоже непонятно, какой размер. Поломина 92, 8 лет, это футболка с длинным рукавом и футболка поло 8 лет. Итак, это была одна часть лота, переходим ко второй части лота. Так, джинсы Лупилу 116, немножко утепленные. ХБ штаны, вся одежда с этикетками. На 14 лет нету манжетов. 10 лет. Сто шестнадцать. Восемь. 128. ОВС. 12-13. 62. Baby Club. Two Kids. 4-5. L на мальчика. М. 8-9 лет футболка. Шапка Бэби. Пьяцца Италия. Бой. 30. Это топ спортивный. 146. H&M. 120. Так, 12-13. Леггинсы. Я бы сказала, что это гетры.
8 лет Киаби. Резервейт 98. Резервейт 122. Свитшот 4 года. Это толстовка с джинсовой манишкой. Получается, как будто рубашка. Да. Наверное, манишку можно убирать. А у нее, видите, у нее еще здесь пришито. Да. А флис 36 месяцев. 14 4, Киаби 10 10, Монстр Хитч 10 6. Восемь Дисней. 158. 122 Дисней. 5. Резервейт 4-5 ХБ. 4. 6. Ту 3 года, 8 лет, 10, Монстр Хитч 14, ну это годика 2, 2-3, так, это у нас Сиэндэй. 8-11, ту 12-13, 152, H&M 5-6, так, 12, четырнадцать, два, и последнее это три годика. Спасибо, это был Brand Kids.